Такими 70-ми шурупами очень удобно убирать скрип полов. Так как у них здесь нет резьбы, ими очень удобно искать лагу. При светах собирались полы быстро. Вот гвозди, вот лага, они в нее не попадали, поэтому находим лагу, рисуем линию. Лага тоже 70 мм, поэтому примерно вот так вот убираем скрип полов.